Пришло время платить по счетам. Рейд энергетиков по взысканию задолженностей начали в столице. МАГАС демонстрирует самый низкий процент расчета с Ингушэнерго. Долг здесь превышает 280 миллионов рублей. Под прицелом энергокомпании оказалась улица Азиева. Застать абонента в многоквартирном доме – большая редкость. Но теперь переждать за закрытыми дверями не получится, говорят сотрудники. Квартиру просто обесточат. Однако следующую дверь все же открыли и предоставили квитанцию гостям. Только они не годятся. Энергетики заявляют, если абонент не оплачивает счета в течение 2 месяцев, они имеют полное право на отключение электричества. На сегодняшнее число, точнее на 1 мая, ваш долг более 19 тысяч. В этом году Ингушэнерго возобновили рейды. В 2020-м из-за эпид-обстановки было решено их прекратить. Сотрудники энергокомпании уверены, активизировав такие мероприятия, они смогут хотя бы немного снизить задолженность потребителей, которая, к слову, за 4 месяца возросла. За январь-апрель 2021 года рассчитались только 63% граждан, а общий объем неплатежей в республике на 1 мая превысил 4,5 миллиарда рублей. В результате рейда 8 квартир были обесточены. Я снимаю квартиру, оплачиваю хозяину. Соответственно, хозяин к нам редко. Мало у нас таких вот потребителей. Поэтому платежная дисциплина – это большая проблема для города МАГАС. Бывает, что большие долги, что не в состоянии оплатить всю сумму за раз. Мы можем с такими потребителями заключить соглашение. Соглашение между потребителями и нами заключается. Составляется график, периоды. Соответственно, ежемесячные платежи он вносит согласно того соглашения, что он с нами заключил по графику. Сбор платежей сотрудники Россети проводят ежедневно, а вот рейды чуть реже. Кроме изысканий задолженностей, они также проверяют незаконное подключение. Но таких нарушений не обнаружено. Провести оплату можно в личном кабинете на сайте Россети, в почтовых отделениях или даже во время проведения такой проверки безналичным путем. Энергетики уверяют, основной проблемой в нестабильной подаче электроэнергии была и остается несвоевременная оплата услуг. Ведь именно коммунальные задолженности наносят ощутимый финансовый урон сетевой компании. Все это негативно сказывается на надежном и бесперебойном электроснабжении потребителей. Поэтому работа по взысканию задолженности филиалам по республике будет продолжена. Хава Гайзикова, Магомед Шаухалов, Новости 24.